Всем приветики. Боже, благословение, благодати. Я не должна отступать, как бы там ни было. Так больно. Сзади душит опять после лопатки. Торчит что-то там. Я не могу ни вздохнуть, ни выдохнуть. И хочу вздохнуть, но не могу. Мне больно. Очень сильно. Очень сильно больно. Мне никто не верит. Мне не верят, что у меня так болит. Вот сегодня так и болит.